Всем хайшки, с вами я, Александр, это канал Alex's Reaction, и сегодня мы посмотрим видео Шамана, вокализы. Спасибо Али Мурадовой за предоставленную ссылку, потому что я что-то встречал, что-то я видел, также таки, либо как раз мне попадалось это видео, но я не хотел на самом деле делать на вокализы, вот на эти реакцию свою. Ну, во-первых, они очень долго идут. Но, тем не менее, я решился, и поэтому за то, что я решился, соответственно, прожимайте лайкосик, чтобы все-таки я чаще решался и больше все-таки вам выкладывал всякие разные варианты, которые вы предоставили мне. Поэтому сегодня спасибо Али за то, что она предоставила ссылку, и, соответственно, все мы с вами посмотрим это видео, в том числе и я полностью посмотрю, потому что, говорю, я его полностью не видел. Вот, долго не буду затягивать, идем слушать.
Это было что-то на самом деле, вот такое большое долгое исполнение завораживало и просто, я не знаю, сердце хотело выпрыгнуть и куда-то просто, не знаю, улететь во всю вот эту природу, во всю эту красоту пения, красоту природы. На самом деле вот эти божественные горы, вот эти вот бесконечные, бескрайние степи. Это просто что-то, природа вообще классная. Что вот эти зимние горы, что вот эти весенние, там летние, не знаю, поля, это просто что-то, равнины. Блин, природа красота, и это просто офигенно. Вот как не беречь такую природу, я даже не понимаю. Это самое лучшее, что мы можем наблюдать, это природа, хорошее пение и наша дорогая любовь к близким, любовь к окружающему миру. Вот, это самые, наверное, прекрасные чувства, которые есть. И это нужно все беречь и прежде всего делать какие-то жизненные ошибки, подумать обо всем об этом. Блин, ну это очень классно. Я не знаю, как выразить это все словами, потому что словами здесь уже безгранично можно говорить о том, что это все прекрасно и хорошо, как это все замечательно. Бесподобно, божественно, фантастически и так далее, и так далее. Неоднократно я уже все эти слова, наверное, вам говорил, и вы об этом уже знаете, по крайней мере, те, кто уже со мной уже некоторое время. Вот, вы уже это все слышали, поэтому я повторюсь и скажу все то, что сейчас я перечислил. К этому ролику, да, жалко, что я его не слышал, да, потому что, ну, что-то как-то все вот так крутилось, а может даже и слышал на самом деле, потому что я его 100% видел, но не помню, полностью ли я его смотрел, либо не полностью. Но после того, как я сейчас вместе с вами досидел до конца, прослушал, я понял, что я потерял в свое время, и жалко, что я полностью не послушал. Да, мы видели какую-то небольшую часть вокализа, когда мы смотрели в исполнении Ярослава, он же Шаман. Вот, ну а сейчас мы посмотрели просто без самого нашего дорогого нашего шамана, просто посмотрели на божественную вот эту природу, на ее красоту и насладились вот этим пением, которые бесподобные, действительно, просто классные. Поэтому, если есть у вас какие-то фразы, какие-то эмоции, и душа хочет поделиться всем этим, как раз берите, не стесняйтесь и пишите все, оставляйте в комментариях, я это же прочту. И не я только один прочтут, это многие, и кто-то, соответственно, сделает вам лайк, и я в том числе, соответственно, если это будут хорошие какие-то темные комментарии, ну... Поэтому, в любом случае, я прореагирую на ваши комментарии, пишите. Вот. Видеоролик просто замечательный. Подборка вот этой красивой природы и подборка звуков шамана, вот этого ангельского пения, это завораживает. Поэтому это бесподобно, это шикарно, это очень классно. Готов каждый день, наверное, слушать такое. У меня, смотря на все это, возникла небольшая идея, конечно, такие. Вот, я, наверное, сделаю голосование на канале Alex's Reaction по поводу телеграм-канала. Если он вам зайдет и вам захочется, в телеграм-канале выкладывать все видео нашего дорогого Ярослава и дорогого Шамана. Те, которые видео удаляются на ютубе, возможно, таки, скорее всего, останутся там. И когда вы захотите что-то либо скачать, либо послушать, вы без проблем сможете в любой момент туда зайти. Но я так надеюсь, по крайней мере, что их там не тронут.
И то есть скачать, всегда послушать, если не занимать себе место, например, да, на телефоне или еще где-то на компьютере, на ПК, просто зайти и послушать там можно будет все, что будет происходить на канале Alex's Reaction, поэтому вот так вот, я думаю, это можно сделать при общем голосовании, если будет хорошая голосовка, это так сделать и создать канал, и, соответственно, вместе мы будем там находиться, и тоже, в принципе, в чате онлайн можно будет там переписываться с другими поклонниками Ярослава и так далее, и так далее. Это, я думаю, идея очень интересная. То есть, когда вам скучно вечерами, просто сесть и под любимую композицию Ярослава пообщаться с другими фанатами, любителями творчества Ярослава, соответственно, какие-то выразить общие мнения, общие комментарии и общие интересы к творчеству Ярослава. Я уже далеко-далеко ушел, но, возможно, это все будет быстрее, с вашей теплой поддержкой, с вашими хорошими комментариями. Мы создадим наш телеграм-канал, где будем с вами общаться чаще, ну и видеться, наверное, такие возможности тоже там. Поэтому на сегодня я прощаюсь с вами, вам всего самого лучшего, берегите себя, берегите природу, берегите близких, не хворать, не болеть, горе не знать, что больше было солнца и света в ваших днях, и все беды и хвори обходили вас стороной, долголетие было у вас и мирная хорошая жизнь. На сегодня всем хорошего вечера, либо какого-то времени суток, если у кого не вечер, у меня вечер, вот, поэтому оно и видно вокруг меня, поэтому хорошего времени суток вам всем. Всем до встречи, увидимся скоро, всем пока-пока.